Ну что, дорогие наши телезрители, сегодня у нас еще один урок интересный. Вдохновила меня на этот урок кошечка беленькая, которая сидит у меня на коленях. И вот этот чудесный огонь, который вьется посреди дождливой Рушпины. Израильская зима полна своих очаровательных сюрпризов. Вот только что был жуткий ливень, я забежала в эту кафешку, а сейчас уже солнышко и поют зеленые попугайчики. Заканчивается месяц Шват, приближается день Илулы, Рабанит Хая Мушка Шнейрсон, супруга короля Машиаха. В чем особенность имени Мушка? Понятно, что в жизни ее все звали Хая Йосифовна, но еще и Муся. Муся тоже имеет такой как бы русский оттенок. Муся типа Маруся, но нет, здесь все гораздо глубже. Муся, Ребе расшифровывает, происходит от названия муск. Муск — это из Индии привозили такой типа желатин, изготавливаемый из костей некошерного животного. И это была часть жертвоприношения в храме в Иерушалайме. Если помните, там было 11 ингредиентов. На иврите это «хадасар самеманей хакторет». Так один из них был это мушк или мускус. И вот этот мускус Ребе строит на этом целую теорию. Каким образом вещи, запрещенные по Торе, по закону, могут, тем не менее, быть подняты как искры святости. И вплоть до такой высоты, что это послужит на жертвоприношение в Иерушалаимском храме Бейт Амикдаш. И на этом я завершаю с Божьей помощью, чтобы даже это мое короткое пребывание в этой кафешке, у этого очаровательного камина приблизило нас к пониманию даты Хав Бейт Шват Илулат Рабанит Ацатканит. Спасибо.